Перед тем, как приступить к водным занятиям, нужно сначала сделать гимнастику на суше. Для этого мы положим малыша сначала на спину, сделаем упражнение на спине, затем перевернем его на живот. Сделаем упражнение на животике. После чего мы начинаем занятия в воде. Давай. Делаем руками вместе. Разведи вместе, разведи вместе, в стороны, вместе, в стороны. Теперь вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Теперь обе руки вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Ай, молодец. Еще раз. Вместе, в стороны, вместе, в стороны, вместе, в стороны. И вот так. Дискотека такая у нас. Вместе, ручки, обе. Вот так. Теперь ножки. Вот так, ножки. Ой, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Раз, кузика, кузика. Животик нужно очень хорошо э, растереть по часовой стрелочке, животик круговыми движениями. Массажик делает такой. Делаем растирательные движения вот такие вот по часовой спины, потом ножки, попе назад, попе назад, попе назад. Растереть пяточки. У нас...